Блин, ребята, 4 года с человеком не виделись. Дайте стакан. Дайте стакан-то кто-нибудь. Да не у меня стакан, Бубнов. Молодец. С этим человеком лет 10 назад под городом Парижем ты пролил половину. Ты легенда же, я ж даже не знала. 10 лет назад под городом Парижем наш первый дипломный спектакль. Вас не слышно. Ребят, за ваше здоровье. Ребят, сейчас будет песня для настоящих мужчин. У всех такое было в жизни. Поехали. Песня трагичная, но танцевать можно. Скрипит диванчик. Мы с вами тут. У нас романчик. И вам капут за меня даже не смотрит. У нас романчик. И вам кирдык. Скрипит диванчик. Тык, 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 тык. Вы так боялись любить меня, что против гуляли течение дня. Я ваши руки поцеловал, я ваши юбки пересчитал. Оказалось, всего одна. Тут завязалась. Сейчас самый трагичный момент. Тут завязалась между нами страсть. Но стало скучно. Мне через час собственноручно прикрыл я вас. Мне надоело вас обнимать. Я начал смело отодвигать